Боже, коровка, ты расстроилась? Из-за чего? Что у тебя случилось? Ты нам расскажешь, что случилось? Да, нам к тебе нужно приехать. Жди нас, мы поедем. Дети, поможем боже, коровке у нее да. что-то случилось? Да. Поедем к ней. Да. Поедем. Боже, коровка, жди нас. На какой станции ты нас ждешь? На третьей. Мы к тебе обязательно приедем. Жди нас, никуда не уходи оттуда. Все, ребятки. Сейчас мы с вами, идите ко мне, поедем в Божьей коровке на паровозиках разноцветных. Что с божьей коровки? А я вот мы узнаем, приедем и узнаем. Я каждому из вас даю паровозик. Мы на разноцветных паровозиках а поедем. Я а так, так. А а а я уже дала. Сенечка сейчас дам. Так красивый. Так, ребятки, вот у каждого паровозика есть вот свое... Такой. Сара, меня Сара, Сарочка, я сейчас буду говорить, а вы меня слушаете. Посмотрите, у каждого паровозика свое место. Подойдите к своим кружочкам. Кстати, да, молодец Джавик. Свое я место тебе. занят. Занял. Хорошо. Молодцы. А все вот он твой кружочек. Нет, взяли ручки. Мы сейчас с вами стоим. Стоим. Это домики у паровозиков. Когда приедем на станцию, мы паровозики все положим с вами, в их, поставим в их в домике, да? А сейчас встаньте, пожалуйста, на дорожку вот сюда, где я стою. Дорожка, где у нас? Остановитесь. Мы сейчас поедем. Включим музыку. Сейчас включим музыку с вами. О, не поедем. Слушаем, Лерочка, остановись, колеб. Внимание, внимание. внимание, внимание. Это, это а, что Сара это? прослушала, паровозку, кашка отправляет в по... поездку. Поехали потихонечку. Поехали, подарочки. Поехали, поехали. Теперь побыстрее. Поехали за мной. Поехали, поехали. Поехали, поехали, поехали. Арсеничка, побыстрее. Пойдем. Все. Свои, поставьте свои паровозики на место. Где у вас? Нет, не на окошко. Джана, где у тебя домик у паровозика? Ой, фиолетовый. Хорошо, все поставили? Да. Хорошо. Скажите мне, пожалуйста, ребятки, это да. какая, какой номер у станции? Что Один. за цифра? Один. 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 Это первая станция. И сколько больше коровок нас встречает? Один. Одна. Одна, одна. одна Божья коровка нас встретила. Это первая станция.

А скажите мальчик мне, пожалуйста, мы сейчас сидим где? Сидел, мальчик, За столом на первой станции, Володя. Послушай меня, пожалуйста, Володь. вот. Нет. Посмотрите, пожалуйста, Сар, а у тебя где левая рука? Покажи мне левую руку. Покажи левую, подними. Это правая. А где левая? Вот она. Вот она. Это правая, Айс. Кто у тебя с левой стороны сидит, Сар? Кто это? Сидит? Алиса. Алиса. Алис, покажи мне, где твоя левая ручка. Вот, а кто у тебя слева сидит? Джамал. Джамал. Джамика, правая ручка где у тебя? Это левая. А правая? Вот она. А кто у тебя справа сидит? Алиса. Алиса. Ася, ты какую мне руку подняла? Это какая у тебя рука? Левая. Слева от тебя кто сидит? Калерия, не надо по головке. Калерия, а правую руку подними мне, пожалуйста. Правую свою руку подними. Правая, где у тебя рука? Другая рука. У тебя правая. Поднимай. Вот. А справа от тебя кто сидит? Скажи, пожалуйста. Володя. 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 Хорошо. Девушка. А теперь, чтобы ехать на вторую станцию, нам с вами нужно билетики сделать. Самим. Можно, конечно, маму позвать, но можно и самим. Я даю. Смотрите, какие у меня листочки с божьими коробками. Так. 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 Так и так. Нет, нет. коров. Три, Володя, ты какие у вас? Циферки у Божьей коровки, они красивые. Какая цифра? Два. два, два молодец, Ася. На, два. два. У, у Володи три, а у тебя Арсень. У какая тебя, цифра? У меня цифра? Два. три. У меня три. На, на, цифра. На, на три. Три. На, какая цифра? Два. Какая она? Три Сара, молодец. Молодец, три. Джамик, у тебя какая? Три. А три. давайте ее пальчиком три. нарисуем. Калер, не надо ее. С... Давайте три. вот так, смотрите, я калерную цифру возьму. И пальчиком, Асенька, давайте послушаем. Вот так пальчиком проведите, какая она мягонькая, красивая. Мы сейчас с вами без три. карандашика. Да, мягенько. обвел. А, обвел? Я тоже. Хорошо. Я тоже. А Я посмотрите, тоже. а второе то крылышко у нее не украшено. На втором то крылышке нужно точечки нарисовать. Мы с вами нарисовать должны столько точечек, сколько какая у нас циферка. Вот у Володи циферка три. Значит, Володя нарисует сколько точечек, Володь? Три. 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 Спасибо, Джамик. Три точечки. Джамик тоже три. А, Алис, ты сколько точечек нарисуешь? Три. Три. А калерия, сколько точечек нарисуешь? Какая у тебя цифра? Два ты мне 2. сама два, две точечки. Ася, а сколько точечек? Две точечки, да? Две точечки, да. Я думаю, сейчас и дам и карандашики. Карандашики раздам. Сейчас я еще два карандашика. Сейчас, девочки, принесу. Начинайте рисовать, держите. Девочки, я принесу сейчас. На кружочки на крылышке. Кружочки. И мамы, пришли. Можете позвать к себе. Чтобы помогли. Давайте, девочки. Давайте кружочки. Давайте. А я сейчас тоже подойду и помогу. У нас с тобой две точечки. Сама будешь? Соборский. Давай, я помогу, Володя. Один, два. Джамик, я помогу. Три. Умница, коллега. Умница. Симечка, сколько у нас с тобой три? Умница. Молодец. Молодец. Разукрашивай. Ася, их две, да? Нет. Мы не здесь рисуем, мы на втором крыле, Асика. Вот здесь две точки, а здесь... Не, там не надо, три. А вот здесь две будет. точечки. Раз а, раз, а Алиса говорит, у меня не было все У она? тебя все хорошо. Алиса не хотела расстроить тебя. Давай. Один. Считаем, сорок, Два. Три. Не три. получается. Алиса. Джамик, я к тебе вот сейчас. Один. Молодец, Алиса. Получается. Умничка. Теперь три я точечки. Хорошо. А у тебя лишняя одна. Мы здесь ей нарисуем этот цветочек к ней А можно Ой, наверное, Божьей коровке что-то она без нас справиться не может. Ой, подождите, подождите. Боже коровочка, мы к тебе едем. Боже коровка, мы к тебе сейчас едем. Не волнуйся, не волнуйся. Ой, мы к Божьей коровке приедем, разукрашиваем тихо, сар. а Давай, сар... не просила... Сарочка. А Нет? Можно? Хорошая у тебя Боже коровка. Почему? Замечательно а с... все. А, Хорошо, давай мы с тобой вот сюда сядем. Сарочка, давай мы с тобой потом поговорим. Кто разукрасил точечки? Давайте карандашики, потому что нам же надо ехать. Слышали, Боже, коровка уже звонила. Позвонила еще раз, и она беспокоится. Где мы? Сара ставим, Нет, здесь разукрашивать мы не будем. Получечка, а давай. Не могу. Я Джамик, ну видим, да, не портим да, циферку, она была не красивая, не надо портить. Синя. Нет, да, нет. Ты да, такую. А пожалуйста. Так, мы уху. поедем дальше. Ой, умница, давай вот, Дорисовывай. Хочу, Дорисовай. Хочу, Покажите хочу, мне свои билетики. Хочу, Покажите, у всех, ой, какие вы молодцы. А теперь встанем, Уживайте, встанем рядышком со стульчиками. Вставайте рядышком со стульчиками. Вставайте. У Джамика там, у него цветочек там на крылышке появился. Это у него три точечки. Алис, посмотри, три точечки, а, а один цветочек. Не, не, поднимите, поднимите, пожалуйста, рядом со своими стульчиками. Ручки кверху, к солнышку, поднимите. Вот, умнички мои, молодцы. А теперь, если кто запомнил, правая ручка, где у нас, которой мы пишем? Арсений, который ты не пишешь. Право, наклонились, право, наклонились. Берите а, паровозики, и поедем дальше с билетиками. А я... Берите. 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 А кто не взял? А -а -а. Жанна, где свой билетик не взял. Забыл. Забыл. Так, я включаю а музыку. Забыл. И мы с вами едем. Становимся на дорожку? Становимся с вами. Поехали. Удобно. Поехали. Удобно. Алиса, бери свой паровозик. Бери паровозик. Алиса, мы едем.

какая-то станция. Поставили паровозики свои на место. А вот это? Ой, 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 тут заблудился оранжевый паровозик. Поставь, а не мне, пожалуйста, поставь его на место. Спасибо большое. вот у этой станции другой номер какой-то. Расскажите мне, пожалуйста. Два, два. Да, два. Это вторая у нас станция. Сколько нас с вами встретило здесь божьих коровок? Сколько? Две. Давайте посчитаем. Две. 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 Давайте посчитаем. Две. Один, Две ромашки. Хорошо. Алиса, пожалуйста, положи. Не надо трогать, если я не разрешаю. Так. Хорошо, ребятки. Садимся за столики. Садимся. Мы приехали на станцию. Садимся за столики. Боже, коровка мне сейчас позвонила. Слышали, да? И мне сказала, что вот без карты никак она не может добраться к себе домой. Ну не видит она дорожки. Что-то случилось? Вот плачет, плачет, глазки плачет. Но не видит, где дорожку у нее до дома. Я вам сейчас дам специальные карты. Найдем дорожку. Найдем да? дорожку для божьей коровки. Сара, положи, пожалуйста, свою. А я маме отдала. Са, в серединке сидит, в центре сидит божья коровка, ждет, пока мы ей расскажем, куда ей нужно ехать, э, лететь. Вот пускай сидит в центре. А, э, Калер, положи чуть подальше. Сара, быстро положи. Алиса. Угу. Так. Тут Володечка, подними, пожалуйста. Джамик, я тебе сейчас тоже принесу, только не переживай, пожалуйста. Сейчас это Арсений, Арсений, а где? Арсений. Я тебе сейчас принесу. А где? жучок у тебя маленький сидит, видишь? Так, так это жучок. И, и Джамик, ну как же я, не... ну конечно, и тебе тоже у меня есть жучок. Вот, смотри. А, смотри. вот у тебя джамик жучок. Посмотри, вот он в центре сидит. В центре. И нас там же в серединке. Нет. Ася, Асенька, правую руку взяли, пальчик возьмите. Правую руку мне покажите, пальчик правую. Правую руку. Сам. Пальчик нет. И взяли за большую коровку. Взяли, поставили на нее пальчик. Давай правую руку. Это левая у нас, а вот это правая. Вот сидит у нас божья коровка здесь. Пускай она у вас просто побегает. Давай правую. А, у нас левая стала. Левой ручкой побегает. Волочка, давай. Держите, пожалуйста, сам, чтобы не улетела. Давай руку поднимем. Это левая рука. Левую ручку мы придерживаем столу. Жалой, бегает тоже Все, остановилась она в серединке, в центре. Остановите ее. И мы будем ей показывать, куда нужно ей лететь дальше. Вверх на одну клеточку. Сара у нас она держит, вот мы пальчиком держим. Вверх на одну. Володя, продвинь, пожалуйста. Одна клеточка вверх. Джамик, она никуда не убегает без разрешения. А, а, вот Арсений, подвинь идиот. вверх на одну клеточку. Вверх, Арсений. Хорошо? Вверх. На одну клеточку. А теперь, я вам говорю, вправо на одну клеточку. Вправо надо, нужно вправо. На одну клеточку вправо. Молодцы. Это влево. Вот Сенечка, вот вправо, на одну. На одну вправо, вот в эту сторону подвинуть. Ася, молодец. Калер, я видела, ты бы сначала сделала все правильно. Сара, я тебе помогла. Вправо. А теперь обязательно нужно на две клеточки вниз спуститься. Спустите, помогите ей спуститься вниз, как по лесенке. На две клеточки вниз. Вниз, на две клеточки. Давайте посчитаем. Это одна. Ну, смотри, один, два. два. Вот сюда нужно, чтобы попала больше коробка. Джамик, мы не балуемся. Один, Два. Давай. Один, вот отсюда, Арсений, спустилась. Один, Один два. два. Молодец, Один. Алиса, правильно. Один. Сара, правильно. Один, два. два. Один. А теперь ей нужно вернуться Один. в центр. Ася, Володя, в центр верните ее. Посадите в серединку. Вот куда ей нужно будет прилететь. И она прилетит к своему домику. А сейчас отодвиньте стульчики пока пальчики у нас устали, будем сейчас веселые, поиграем с вами. Сядьте на стульчики. Сидите только от столиков, отодвиньтесь. Я вам сейчас буду расскажу стихотворение веселое, а вы сделайте то, что я вам говорю, хорошо? Посадите свои пальчики, ручки, пальчики на коленки. На башенку будет у нас мушка забираться. Ей так интересно, сколько времени сейчас? Который час? Мышь пос... полезла в первый раз. Посмотрите, как лезет мышка. Посмотреть, который час. Вот здесь она осталась. Ну как? Где, откуда мышка у вас? Давайте, давайте пальчиками, чайник, Алиса. До головки сейчас мышка остановится. Посмотреть, который час. Вдруг часы пробили. Бом! Мышь скатилась к И на коленке обед обратно. Мышь полезла в другой раз. Посмотреть, который час. Вдруг часы пробили, бом-бом, мышь скатилась кувырком. Мышь полезла в третий раз посмотреть, который час. Вдруг часы пробили, бом-бом-бом, мышь скатилась кувырком и дальше до носочков до ваших докатилась. Лука испугалась. Скажите, пожалуйста, куда залазила эта мышка у нас? Откуда она? На часы. Смотреть на часы, на башенку с часами, посмотреть, который час. И что случалось здесь? Часы били бом-бом, и мышь хватилась кувырком. И куда она последний раз укатилась? Прямо к вашим носочкам и пяточкам, да, ухватилась. Хорошо, встали за столиками. Встали. Ручки вверх подняли, к солнышку потянулись. Правой ручкой мне помахали, вправо нагнулись. Левой ручкой помахали, влево Лево. нагнулись. Молодцы, ручки опустили и к своим паровозикам бегом походят. Взяли паровозики? Взяли паровозики? Так, тихо, иначе у нас в большую мы поедем, она испугается. Ассенчик, где твой паровозик? О, вот твой паровозик, молодец. У меня паровозик, он тут летает. Так, можно сходить. Обалдеть, обалдеть. Забавный лисик. Не следуй, не Поехали дальше.